أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ранее речь шла о таком аспекте жизнеописания благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как смирение и самоуничижение. Сегодня я продолжу говорить на эту тему. Каков же был уровень его смирения? Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обычно разъяснял это, приводя примеры из самых обыденных вещей. Так, от Хазрата Яхья ибн Абу Касира передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я ем так, как ест раб, и сажусь так, как садится раб, ибо я всего лишь раб». То есть в нем не было и следа той гордыни и самовозвеличивания, которые свойственны вождям и правителям. Подобным же образом существует повествование от Хазрата Анаса, да будет доволен им Аллах. У посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была верблюдица по имени Азба, отличавшаяся такой резвостью, что ни один верблюд не мог обогнать ее. Однажды кочевник-бедуин приехал на своем молодом верблюде и в состязании обогнал Азбу. Мусульманам было крайне неприятно, что Азба осталась позади, и они сказали: «Ты обогнал ее». Или, если бы она еще бежала, ты бы ее и не перегнал, ведь это верблюдица благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышав их реакцию, сказал: «Всевышний Аллах имеет право возвышать то, что пожелает в этом мире, и не свергать это. В этом нет ничего вызывающего гнев. Таков уж порядок, установленный Всевышним Аллахом. Вещи поднимаются вверх и опускаются вниз». Обычные люди в подобных случаях часто впадают в зависть, но перед глазами благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда пребывала лишь сущность Всевышнего Аллаха. Он желал явить миру лишь его превосходство. С каким же смирением он, мир ему и благословение Аллаха, произнес эти слова: «Какая здесь нужда в гневе? Никакой нужды в этом нет. Напротив, посредством этого проявляется величие Всевышнего Аллаха». Затем еще один пример смирения приводит Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, говоря: «Я попросил у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешения на совершение малого паломничества. Он даровал мне разрешение и сказал: «О мой брат, не забывай меня в своей молитве». Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произнес такие слова, что если бы взамен мне была дана вся мирская жизнь, я все равно не испытал бы большей радости. Всевышний Аллах сделал обязательным призывание благословений на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и одним из условий принятия молитвы. Однако это предел смирения, что он, мир ему и благословение Аллаха, обращается к своему последователю со словами «молись за меня». В выполнении любого дела он, мир ему и благословение Аллаха, не считал для себя зазорным даже самые малые работы выполнять сам, показывая и обучая этому других.
Так, в одном повествовании Хазрат Абу Саид Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо мальчика, который снимал шкуру с козы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отстранил его и сказал: «Отойди назад, я покажу тебе правильный способ, ибо мне кажется, что ты не искусен в снятии шкуры». Затем он, мир ему и благословение Аллаха, просунул свою руку между шкурой и мясом и ввел ее внутрь до самого плеча, так что она полностью скрылась. После этого он сказал: «Делай вот так. О, мальчик, снимай шкуру таким образом». Он не только полностью выполнил за него всю работу, но и научил его. Затем еще один пример того, как он, мир ему и благословение Аллаха, с великим смирением выполнял работу за других. Передается от дочери Хазрата Хабаба, да будет доволен им Аллах, что она привела к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, козу, чтобы он ее подоил. Он, мир ему и благословение Аллаха, привязал козу и подоил ее. Затем сказал: «Принеси свой большой сосуд». Она принесла сосуд, но он сказал: «Нет, принеси еще больший». Тогда она принесла большой сосуд, и он доил в него, пока тот не наполнился до краев. После этого он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Пей сама и напои своих соседей». Несомненно, ей могло прийти на ум, что благодаря его благословенной молитве в молоке произошло необычайное увеличение. Тогда он, мир ему и благословение Аллаха, сказал ей: «Это благословение, которое даровано тебе, раздавай его и другим». И в тот раз от козы было надоено вдвое больше молока. В вопросах приветствия и поведения в собрании также ярко проявлялись его глубокое смирение и высочайшие нравственные качества. Так Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, повествует, когда кто-либо подходил к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он подавал ему руку для рукопожатия и не отнимал своей руки, пока тот сам не отнимал свою. Он не отворачивал своего благословенного лица от лица собеседника, пока тот сам не отворачивался. И никогда не было видно, чтобы он, мир ему и благословение Аллаха, вытягивал ноги перед своими собеседниками. Также передается, что Хазрат Абу Масна Аль-Амляки рассказывал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланники Аллаха, бывшие до него, мир им, ходили, опираясь на посох, и использовали его как опору. Этот посох служил не для того, чтобы внушать страх или демонстрировать величие, но был выражением смирения и самоуничижения перед Всевышним Аллахом, а степень смирения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, превосходила всех остальных. Затем он, мир ему и благословение Аллаха, давал наставления о смирении в чрезвычайно мудрой форме. Так Ибн Хазм передает, что однажды между владельцами верблюдов и владельцами коз возник спор и взаимное хвастовство. Владельцы верблюдов, у которых было больше скота, говорили: «Мы превосходим вас, и наше богатство обширнее». Владельцы коз отвечали: «Нет, мы превосходим вас». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел к ним в то время, когда их споры и препирательства были в разгаре, он сказал: «Муса был отправлен посланником Аллаха и пас коз, Дауд был отправлен посланником Аллаха и тоже пас коз, я тоже был отправлен посланником Аллаха и пас коз своей семьи в местности Аджьят». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одновременно дал наставление тем, кто проявлял гордость, и утешил тех, на кого смотрели свысока, считая их меньшими, владельцев коз. Упомянутое место Аджьят находится в Мекке, недалеко от Сафы. Это место также называют Джият. В посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не было ни капли гордости. С бедными он также встречался со смирением и утешал их. Так от Хазрата Анаса ибн Малика, да будет доволен им Аллах, передается, что среди бедуинов, то есть жителей деревни, был человек по имени Заир.
Он регулярно приносил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарки из деревни, различные местные вещи. А когда он собирался возвращаться, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, щедро одаривал его имуществом и отпускал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часто говорил: «Заир — наш друг из бедуинов, жителей деревни, а мы — его городские друзья». Однажды Заир продавал на рынке свои товары, когда благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел к нему сзади и прижал его к своей груди. Хазрат Заир не видел, кто это, и сказал: «Кто это? Отпусти меня!» Но когда он обернулся и увидел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то узнал его и прижался спиной к его благословенной груди. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал говорить: «Кто купит этого раба?» Хазрат Заир ответил: «О посланник Аллаха, тогда вы купите меня только в убыток. Кто же меня купит?» На это благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «У Аллаха ты не убыточная сделка». Или сказал: «У Аллаха ты очень ценен». Об этом же событии, упоминая его в одной из своих проповедей, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал: «У благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был один сподвижник, который по причине врожденного физического недостатка имел весьма непривлекательную внешность. Он был крайне беден, его тело и одежда были покрыты пылью. В таком состоянии, обильно покрытый потом, он продавал на рынке какие-то свои вещи. Однако у этого сподвижника было нечто такое, чему в сердце посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была особая цена. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень высоко ценил его. В этом положении, когда сам сподвижник испытывал неловкость, думая: «Я весь в поту, покрыт пылью», и, возможно, даже смущался, в этот момент благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел к нему сзади и, как играя с детьми, закрыл ему глаза своими руками. Тот ощупал руки и понял, что это руки посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, потому что на теле посланника Аллаха не было волос, или их было очень мало, а кожа была чрезвычайно мягкой. Тогда он с любовью начал прижиматься своим телом к телу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отчего одежда и тело посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже стали пачкаться. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ничуть не выразил неудовольствия. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, положил на него руку и сказал: «Это мой раб, есть ли кто-нибудь, кто купит его?» От этих слов сердце сподвижника переполнилось чувствами, и он сказал: «О мой господин, это ведь совершенно невыгодная и бесценная вещь. Кто же ее купит?» На это благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Отнюдь нет. У Всевышнего Аллаха он имеет очень большую цену». Хазрат Хасан ибн Али, да будет доволен им Аллах, описывая высочайшие нравственные качества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, его смирение в общении с людьми, прекрасный характер и величественный облик, рассказывает: «Я спросил своего дядю со стороны матери Хинда ибн Абу Халя о благословенном облике посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он очень хорошо описывал внешность благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и мне хотелось, чтобы он рассказал мне об этом». Тогда Хинд описал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был исполнен величия и обладал прекрасным величественным обликом. Его благословенное лицо сияло, словно полная луна в 14-ю ночь». Затем он полностью передавал это повествование, подробно описав все черты. Хазрат Хасан, да будет доволен им Аллах, говорит: «Я долгое время скрывал это повествование от Хазрата Хусейна, да будет доволен им Аллах. Когда же я рассказал ему все то, что услышал, оказалось, что он уже опередил меня в этом. Он спросил об этом раньше меня у дяди. Более того, выяснилось, что он уже расспрашивал об этом и своего отца, Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, о том, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, входил в дом и выходил из него, а также о его внешности и облике. Он не оставил без внимания ни одной детали». Хазрат имам Хусейн, да будет доволен им Аллах, рассказывает:
Я спросил своего отца, Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, о том, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вел себя, когда входил в свой дом. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, ответил, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приходил домой, он делил свое время на 3 части. Одну часть посвящал Всевышнему Аллаху, одну часть своей семье, а одну часть себе. Затем, ту часть, которую он оставлял для себя, он делил между собой и людьми. Через особых сподвижников он доводил религиозные знания до простых людей и ничего не утаивал от них. Его манера делить время с людьми заключалась в том, что при приеме людей он отдавал предпочтение тем, кто выделялся достоинствами и превосходством в религии. Некоторым из них нужна была одна помощь, у некоторых было 2 нужды, а у некоторых множество потребностей. Он, мир ему и благословение Аллаха, занимался исполнением их нужд, давал им такие поручения, которые способствовали их исправлению и исправлению всей уммы, и наставлял их в том, что было для них полезно. Он говорил: «Пусть те из вас, кто присутствует здесь, доведут эти слова до отсутствующих. Доведите до меня нужду того, кто не может сам донести свою нужду, ибо тому, кто доводит нужду такого человека до правителя, которого тот не в силах достичь сам, Всевышний Аллах дарует твердость стоп в судный день». В этом содержатся важные уроки для должностных лиц, назначенных в разных местах. Они должны непременно доводить нужды и дела нуждающихся до центра. У посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велись разговоры только о таких вещах, и кроме них он, мир ему и благословение Аллаха, не принимал от кого-либо иных речей. Люди приходили к нему, мир ему и благословение Аллаха, с нуждами и не возвращались, не удовлетворив свои нужды. Они уходили, становясь путеводителями к добру. Хазрат имам Хусейн, да будет доволен им Аллах, далее рассказывает: «Затем я спросил своего отца о том, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выходил из дома и что он делал в это время. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, ответил: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не говорил ничего, кроме того, что приносило пользу. Он объединял сердца сподвижников и не отталкивал их. Он оказывал уважение почетным людям каждого народа и назначал их руководителями над ними. Он предостерегал людей, но при этом оставался осторожным, не меняя своего приветливого лица и благонравного обращения». То есть он предостерегал, если возникало какое-то подозрение относительно кого-либо, однако делал это так, что это не влияло на его поведение. Он относился к каждому человеку с прекрасным нравом. Да, где требовалась осторожность, там он проявлял ее. Среди тех, кто приходил к нему, были и подозрительные люди. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наблюдал за своими сподвижниками и расспрашивал об их делах. Хорошее дело он хвалил и поддерживал, а о плохом деле говорил как о дурном и ослаблял его влияние. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был умерен во всем и чужд крайностей. Он никогда не проявлял беспечности, опасаясь, как бы люди не стали беспечными или не утомились. Он всегда был готов к любой ситуации. Он не отставал от истины и не опережал ее, а следовал ровно в той мере, в какой требовала истина. Ближе всех к нему были те, кто являлся лучшими среди людей. Самым превосходным в его глазах был тот, кто более всех отличался доброжелательностью. Самым высоким по степени в его глазах был тот, кто превосходил других в сострадании и помощи людям. Тот, кто превосходил других в этих качествах, был ближе всех к нему, мир ему и благословение Аллаха, и наиболее любим им. Хазрат имам Хусейн, да будет доволен им Аллах, продолжает: «Затем я спросил о собраниях посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, ответил: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, при вставании и при усаживании всегда поминал Аллаха.
Когда он приходил к какой-либо группе людей, то садился там, где заканчивалось собрание, и именно так поступать наставлял других. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, давал каждому своему собеседнику его право, и никто не мог подумать, что кто-то другой более почитаем, чем он. Если кто-то выражал перед ним свою нужду, он, мир ему и благословение Аллаха, полностью уделял ему внимание до тех пор, пока тот сам не вставал и не уходил. Того, кто просил у него помощи, он никогда не отпускал, не оказав ее или не ответив мягко. Когда к нему приходили с нуждой, он либо давал что-то, либо, если не мог дать, отвечал с величайшей милосердностью. Его улыбчивое лицо, щедрость и прекрасный нрав были открыты для всех. Он стал для них как отец. В отношении прав все были равны в его глазах. Его собрание было собранием знания, скромности, терпения и надежности. В нем не повышали голос, не проявляли неуважения к святыням и не говорили о слабостях других. Все были равны между собой, а превосходство друг перед другом определялось лишь благобоязненностью. В его собрании никогда не бывало такого, чтобы люди начинали обсуждать недостатки друг друга. Они относились друг к другу со смирением, уважали старших, проявляли милосердие к младшим, отдавали предпочтение нуждающимся и заботились о чужестранцах. Если приходил чужой человек, его не оставляли без внимания, о нем тоже проявляли заботу. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: люди, которые растворились в довольстве Всевышнего Аллаха, не желают, чтобы им давали какой-либо высокий сан или руководство и манат. Они предпочитают уединение и сладость тайного поклонения Аллаху больше, чем эти степени. Однако Всевышний Аллах насильно выводит их для исправления творения и посылает к людям. Наш благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также постоянно пребывал в пещере и не хотел, чтобы кто-либо знал о нем. В конце концов, Всевышний Аллах вывел его и возложил на него бремя руководства всем миром. К посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приходили тысячи поэтов и слагали стихи в его восхваление. Однако проклято то сердце, которое думает, что благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, радовался и гордился их похвалами. Он считал их подобными мертвым червям. Истинная хвала лишь та, которую создает Всевышний Аллах с небес. Эти люди были погружены в личную любовь по отношению к Всевышнему Аллаху, им не было никакого дела до мирской хвалы и славы. Таково это высокое положение, когда сам Всевышний Аллах с небес и со своего престола воздает им хвалу и восхваление. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказывает: однажды к нашему посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел один христианин. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил к нему чрезвычайное гостеприимство и уважение. Тот был очень голоден, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, накормил его так обильно, что его живот наполнился. Ночью он уступил ему свое одеяло. Когда гость уснул, у него началось сильное расстройство желудка, которое он не смог сдержать, и он испачкал одеяло. Когда наступило утро, гость подумал, что, увидев случившееся, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники будут испытывать отвращение к нему. От стыда он тайком ушел. Когда люди увидели это, они сказали посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Тот христианин испачкал ваше одеяло». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Принесите его мне, я сам его вымою». Люди сказали: «О посланник Аллаха, почему вы утруждаете себя? Мы здесь, мы сами его вымоем». На это благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Он был моим гостем, поэтому это мое дело». Он встал, велел принести воды и сам начал мыть одеяло. С величайшим смирением он очистил нечистоты своего гостя. Когда тот христианин отошел уже на расстояние около 3 километров, он вспомнил, что оставил на кровати свою золотую цепочку с крестом. Он вернулся и увидел, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собственноручно очищает одеяло от его следов нечистот. Его охватило глубокое раскаяние, и он сказал: «Если бы это случилось со мной, я бы никогда не стал это мыть».
Он осознал и подумал: такой человек, в котором столько бескорыстия и такое крайнее смирение, несомненно, является посланником от Всевышнего Аллаха. मेरे पास ये होती तो मैं कभी इसको ना धोता। इससे मालूम हुआ, उसने सोचा कि इससे मालूम हुआ कि ऐसा शख्स जिसमें इतनी बेनफ्सी है После этого, увидев такое отношение, он принял ислам. Даже в момент ниспослания первого откровения благороднейшему посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ярко проявилось его глубокое смирение и самоуничижение. उस वक्त भी आपकी आजिज़ी और इनकिसारी का ही इज़हार होता है। हज़रत मुस्लिम मौद Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, описывая события в пещере Хира, говорит, что первое откровение было ниспослано именно там. Когда Джибраил, мир ему, явился благороднейшему посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «Читай», в ответ посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произнес: «Я не умею читать». माँ आना बेकारी, मैं पढ़ना नहीं जानता। Смысл этих слов был таков, что он просил не возлагать на него это тяжкое бремя. Поскольку в тот момент перед ним не было никакой книги, которую нужно было прочитать, ему предстояло лишь повторять то, что ангел Джабраил будет произносить устно. Он мог бы легко сделать это, однако вместо этого он, мир ему и благословение Аллаха, проявил крайнее смирение. Но так как Всевышний Аллах именно его избрал для этой великой миссии, ангел продолжал настаивать: «Читай». И только после третьего раза посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прочитал ниспосланные ему слова: «Читай во имя владыки твоего, который сотворил». इस तरह इस वाक़े के बारे में В другом месте, в толковании суры Аль-Каусар, в своем большом толковании Священного Корана, Тафсире Кабир, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет: когда на него, мир ему и благословение Аллаха, снизошло откровение, он проявил необычайное смирение и самоуничижение. Мы видим, что если обычным людям приходит какое-либо откровение или сон, они немедленно бросаются к другим и с восторгом рассказывают: «Мне было такое-то откровение, мне приснился такой-то сон». Но когда к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел ангел Джибраил и сказал: «Читай», он ответил: «Я не умею читать». Трижды он повторил эти слова. И лишь когда он увидел, что со стороны Всевышнего Аллаха проявляется настойчивость в этом повелении, он подчинился приказу и подчинился с такой отвагой и мужеством, что в отличие от Хазрата Мусы, мир ему, не стал просить: «О мой владыка, дай мне помощника», а в одиночку принял на себя это тяжелейшее бремя и не попросил себе никакого спутника в помощь. अकेले ही इस बोझ को उठा लिया और मदद के लिए कोई साथी नहीं मांगा। हज़रत मुस्लिम मौद फिर फरमाते हैं कि В другом месте Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит, что еще одним примером самоуничижения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, служит следующий случай. Однажды один из ансаров заболел. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, удостоил его своим посещением, чтобы навестить во время болезни. При возвращении этот ансар передал ему коня для верховой езды и сказал своему сыну: «Пойди вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Возможно, ему будет трудно искать другого спутника». Он имел в виду, чтобы в пути рядом с посланником Аллаха кто-то находился, а затем этот юноша привез коня обратно. Спустя некоторое время сын вернулся. Отец спросил его: «Я отправил тебя с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы ты сопровождал его в пути и присматривал за конем. Почему же ты вернулся?» Сын ответил: «Я был вынужден. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в путь, он сказал мне: „Садись позади меня“». Я ответил: «О посланник Аллаха, я не могу позволить себе такого неуважения к вам». Тогда он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тогда и мне не подобает, чтобы ты шел пешком, а я ехал верхом. Либо садись со мной на коня, либо возвращайся домой». Сын сказал: «Я предпочел вернуться домой». И благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поехал дальше один верхом на коне. Одно повествование передается от Хазрата Абдуллаха, да будет доволен им Аллах. Он рассказывал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спал на циновке. Когда он встал, на его боку остался след от нее. Ему сказали: «О посланник Аллаха, что если мы приготовим для вас постель?» Он, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Что мне до этого мира?» Они сказали: «Мы могли бы сделать для вас мягкую постель». Он снова ответил: «Что мне до этого мира?»
Я всего лишь всадник, который остановился отдохнуть в тени дерева, а затем оставляет его и продолжает путь. फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा В сборнике хадисов Сахих Аль-Бухари передается повествование от Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Он говорит: «Однажды я пришел к благороднейшему посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он находился в своей верхней комнате и в тот момент лежал на простой циновке из пальмовых листьев. Между ним и этой циновкой не было ничего. Под его головой лежала кожаная подушка, наполненная корой финиковой пальмы. У его ног был навален ворох листьев дерева акации, а рядом с головой висели куски сырой кожи. Я увидел на его благословенном боку след от этой циновки. Увидев такое положение, я заплакал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Что заставило тебя плакать, о Умар?» Я ответил: «О посланник Аллаха, Хосров и Цезарь живут в роскоши, а вы — посланник Аллаха». На это он, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Разве ты недоволен тем, что им этот мир, а нам будущая жизнь?» Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, описывая этот же случай, говорит: «Таково было отношение благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к мирским удобствам. Однажды Хазрат Умар пришел навестить его. Он отправил мальчика попросить разрешения войти. В это время благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лежал на циновке из финиковых листьев. Когда Хазрат Умар вошел, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся и сел. Хазрат Умар увидел, что комната была совершенно пустой, в ней не было никаких удобств. На гвозде висел меч, а на полу лежала та самая циновка, на которой он отдыхал, и на его благословенной спине ясно виднелись следы от нее. Увидев это, Хазрат Умар заплакал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «О Умар, что заставило тебя плакать?» Умар ответил: «Хосров и Цезарь обладают всеми мирскими благами и роскошью, а вы, посланник Аллаха и царь обеих миров, живете в таком положении». На это благословеннейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Умар, что мне до этого мира? Я прохожу через него, подобно путнику, который едет на верблюде к своей цели. По пути в пустыне, когда жара становится нестерпимой, он видит дерево, останавливается в его тени, чтобы немного отдохнуть и обсохнуть от пота, а затем снова продолжает свой путь». С людьми дурного нрава благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также всегда проявлял высочайшую мягкость и прекрасные качества смирения. От Хазрата Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, передается, что однажды к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел человек и потребовал свой долг в жестком, грубом тоне. Благородные сподвижники разгневались на него, однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Оставьте его, ибо у обладателя права есть полное право высказать свою претензию. Поскольку я должен вернуть ему долг, он имеет право говорить так: купите ему верблюда и отдайте». Сподвижники сказали: «Мы не нашли верблюда, равного тому, который вы должны. Нам попадаются только более ценные верблюды». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Купите именно такого и отдайте ему, ибо лучшим среди вас является тот, кто наилучшим образом возвращает долг». В наших же реалиях в некоторых спорах люди даже не отдают основной долг, а вместо этого ссорятся и требуют уменьшения суммы. Если бы мы хорошо понимали эти уроки, то очень многие наши разногласия и конфликты прекратились бы сами собой. Также еще один пример его глубокого смирения мы находим во время победы над Меккой. Когда благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в запретную мечеть, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, привел своего отца к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел его, он сказал: «О Абу Бакр, ты мог бы оставить этого престарелого человека дома, и я сам пришел бы к нему». Хазрат Абу Бакр ответил: «О посланник Аллаха, он более достоин того, чтобы прийти к вам, чем вы приходили бы к нему». Когда Хазрат Абу Бакр усадил своего отца перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел рукой по его груди и сказал: «Прими ислам, и ты обретешь безопасность». После этого Абу Кухафа принял ислам.
Подобным же образом о том, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вел в своем доме самую простую жизнь, существует повествование от Хазрата Хасана, да будет доволен им Аллах. Он передает, что двери дома посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были открыты для всех. Ни стражника не стояло у его дверей, ни изысканных блюд в дорогих сосудах не подавали ему утром и вечером. То есть не было никаких изысканных высококачественных яств. Всякий, кто желал встретиться с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мог легко сделать это. Он, мир ему и благословение Аллаха, сидел на земле, пищу также ставил на землю, носил простую и грубую одежду, ездил на осле, сажал людей позади себя на свое верховое животное и после еды облизывал свои пальцы, то есть очищал их таким образом. Об облизывании пальцев также существует хадис в сборнике Сахих аль-Бухари, где благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел: после приема пищи следует облизать пальцы, прежде чем мыть руки. В толковании этого хадиса в сборнике Бухари Хазрат Зайн аль-Абидин Валиуллах Шах Сахиб пишет в примечании: Хазрат Саид доктор Мир Мухаммад Исмаил Сахиб говорит, что этот факт подтвержден опытом всех мудрецов, и на нем сошлись все врачи. В пальцах человеческих рук заключена особая сила осязания, тактильная чувствительность. Например, если мы захотим определить мягкость какой-либо ткани, то сделать это с точностью можно только пальцами рук. Хотя сила осязания присутствует во всем теле, но, к примеру, ногой мы не можем столь же успешно определить мягкость материала. В пальцах рук существует особое электрическое воздействие, которое сосредоточено именно в руках и особенно в пальцах. Кроме того, между пальцами рук и глазами, как органом внимания, существует особая связь. Поэтому те, кто занимается гипнотическим воздействием через внимание, обычно направляют взгляд преимущественно на пальцы объекта, на который воздействуют. Таким образом, через пальцы они передают влияние своего взгляда, эффекты месмеризма на объект и могут оказывать желаемое воздействие, достигая успеха в своей цели. Подобным же образом лекарства, приготовленные руками, приносят значительно большую пользу. Хотя в наше время почти все изготавливается машинами, однако в ту эпоху и врачи, и лекари неизменно готовили именно так. Доктор Исмаил Сахиб был весьма образованным человеком, опытным хирургом и врачом. Тем не менее, он утверждал, что такие лекарства приносят большие пользы по сравнению с теми, которые приготовлены машинным способом. Таким образом, когда человек во время еды берет кусок пищи пальцами, его взгляд каждый раз при подъеме пищи падает на кончики пальцев. Поэтому после еды, прежде чем мыть руки водой или вытирать их тканью, человек облизывает свои пальцы, то, очевидно, та жирность и частицы пищи, которые пристали к пальцам, попадают напрямую в желудок. Это укрепляет деятельность желудка, то есть улучшает процесс пищеварения, и пища переваривается быстрее. Таково было мнение врачей и лекарей того времени. Сегодня, возможно, доктора придерживаются иного взгляда, однако благороднейший посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ясно указал, что в облизывании того, что осталось на руке после еды, несомненно, содержится польза. В повествовании сборника Бухари сказано: «Пусть не вытирает свою руку, пока не оближет ее, или пока не даст ее облизать». Некоторые комментаторы и писатели относительно выражения «дать облизать», что это означает поручить своему слуге, сыну или тому человеку, которому не будет противно облизывать пальцы. Однако тот, кто сам ест, вполне может облизать свои пальцы сам. Поэтому некоторые толкователи порой заходят слишком далеко. В любом случае, просить другого человека облизать свои пальцы представляется неуместным и противоречащим человеческому достоинству. Правильный смысл состоит в том, что человек после еды сам облизывает и очищает свои пальцы, а также наставляет тех, кто находится под его опекой и воспитанием, чтобы они тоже облизывали и очищали свои пальцы. Таким образом, они могут обрести те медицинские и иные преимущества, которые сокрыты в этом наставлении благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не считал для себя зазорным выполнять работу по уборке и чистке в мечети.
Так от Хазрата Якуба ибн Зайда передается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обычно удалял пыль и грязь, скопившуюся в мечети при помощи палки. Это, вероятно, означает, что к концу палки привязывалась ткань или нечто подобное, и он таким образом подметал и вытирал. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передает, что однажды, когда Джибраил, мир ему, сидел с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который смотрел на небо и увидел спускающегося ангела, Джибраил сказал: «Это тот ангел, который не спускался на землю со дня своего сотворения и до этого часа». Когда ангел спустился, он сказал: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, твой владыка послал меня к тебе и спрашивает: желаешь ли ты, чтобы сделал он тебя царем, посланником Аллаха или рабом-посланником?» Джибраил посоветовал: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, прояви смирение перед своим владыкой». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Лучше сделать меня рабом-посланником». Это было присуще самой его природе, мир ему и благословение Аллаха. Даже если бы Джибраил не сказал этого, он все равно выбрал бы эти слова. Именно этому он всегда учил и разъяснял своим последователям, говоря: «Я всего лишь человек-посланник». Смысл этого повествования таков: если бы перед ним встал такой выбор, то в своем глубочайшем смирении он сказал бы: «Я не желаю быть царем-посланником Аллаха, а хочу быть смиренным рабом Аллаха и его посланником». И именно это упоминается в нашем свидетельстве веры. Как должен проявлять смирение истинный мусульманин? В одном повествовании Хазрат Яд ибн Химар, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Поистине, Всевышний Аллах внушил мне через откровение, чтобы вы проявляли смирение до такой степени, чтобы никто не притеснял другого и никто не проявлял гордости и превосходства над другим». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, верный и искренний слуга благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наставляя нас, говорит: «Научиться смирению вовсе не трудно. Да и чему здесь учиться? Человек по самой своей сути уже является смиренным существом, и он был создан именно для смирения. И не сотворил я джиннов и людей иначе, как для того, чтобы они поклонялись мне». Гордость и прочие подобные качества – все это искусственные вещи. Если человек снимет с себя эту искусственность, то в его подлинной природе сразу же проявится одно лишь смирение. Наставляя нас и описывая высочайшую степень смирения благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Всевышний Аллах чрезвычайно всемилостивый и милосердный. Он всячески воспитывает человека и проявляет к нему милость. Именно по причине этой милости Он посылает своих избранных и посланников, чтобы они спасали обитателей мира от греховной жизни. Однако гордость – это крайне опасная болезнь. Если она возникает в человеке, то становится для него духовной смертью. Я твердо знаю, что эта болезнь хуже, чем убийство. Гордец становится братом сатаны, ибо именно гордость стала причиной унижения и позора сатаны. Поэтому неотъемлемым качеством верующего должно быть отсутствие в нем гордости. Напротив, в нем должны присутствовать самоуничижение, смирение и кротость. Это особое качество посланников Божьих. В них наблюдается предельная степень кротости и смирения, и в наивысшей степени это качество было присуще благороднейшему посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Одного из его слуг спросили: «Какое отношение к тебе имеет твой господин?» Тот ответил: «Правда заключается в том, что он служит мне больше, чем я служу ему». Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад ва барик вассалим. О Аллах, благослови Мухаммада и род Мухаммада, не спошли им свою благодать и мир. Вот образец высочайшей нравственности и крайней степени смирения. И это также правда, что чаще всего истинное положение дел лучше всего известно именно слугам, которые постоянно находятся рядом. Поэтому, если кто-то хочет увидеть пример подлинного смирения, кротости, выносливости и терпения, пусть просит у тех, кто служит человеку. Некоторые мужчины и женщины таковы, что если слуга хоть немного ошибется, например, чай получится не таким, как нужно, они тут же начинают осыпать его руганью или хватаются за палку. А если в супе окажется чуть больше соли, то на бедную слугу обрушивается настоящее бедствие. С бедняками же они поступают еще хуже.
Те, будучи в крайней нужде, довольствуются сухой коркой хлеба, но эти люди, несмотря на свое знание, не проявляют к ним никакого внимания. Когда бедняк приходит к богатому в качестве просителя, тот подвергает его суровому испытанию. Настоящая же добродетель заключается именно в том, чтобы исполнять их нужды. Всевышний Аллах — Творец каждой пылинки, и никто не может сравниться с Ним. Именно по обращению с бедняками становится понятно, в какой степени человек обладает богобоязненностью, а в какой — безбожием. По отношению к бедным можно судить о степени истинной набожности, тогда как по хорошему обращению с богатыми этого определить невозможно. Пусть Всевышний Аллах удостоит нас возможностью следовать по пути смирения, придерживаясь учений и жизненного примера благороднейшего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После пятничной молитвы я совершу погребальную молитву в отсутствии покойного по уважаемому малику Дауду Махмуду, сыну Мухаммада Исхака, родом из Вахари, а в последнее время он проживал в Карачи. Несколько дней назад он скончался. Инна лилляхи ва инна илляйхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси, участником системы духовного завещания. Его дед Мухаммад Дин Сахиб, родом из деревни Бархтан-Вала, район Сиалкот, в 1914 году принес обет верности на руке Хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Малик Дауд Махмуд Сахиб также удостоился возможности служить на местном уровне в качестве президента общины, секретаря по финансам, а также в организации Ансуруллах. После него остались 3 дочери и 4 сына. Один из его сыновей, уважаемый миссионер Мухаммад Акмаль Сахиб, в настоящее время служит в Гамбии и по причине нахождения на месте служения не смог присутствовать на похоронах своего отца. Именно этот сын, миссионер Мухаммад Акмаль Сахиб, пишет: «Мой уважаемый отец был очень жизнерадостным, улыбчивым и веселым человеком. У него был огромный интерес к призыву к исламу. Всякий раз, когда он отправлялся на свои земельные участки в Синьде, он искал возможности для призыва и обязательно проповедовал людям. До принятия строгого закона в Пакистане он всегда носил с собой буклеты и регулярно занимался проповедованием, благодаря чему многих людей привел к принятию Ахмадията. Он был чрезвычайно гостеприимным. Кто бы ни приходил, будь то официальный гость центральной организации или любой другой человек, он всегда оказывал ему радушный прием. В своем доме он устроил молитвенный центр. Пока не был построен отдельный центр, в его доме регулярно совершались коллективные молитвы. После утренней молитвы он обычно читал священный Коран очень громким и красивым голосом. В его центре также собирались люди из других общин для совершения пятничной молитвы. Когда он отправлялся на свои поля, то говорил: «Я совершаю добровольную молитву в каждом углу своих полей, и благодаря этому Всевышний Аллах ниспосылает благословение на мой урожай, так что он получается в 2 раза больше, чем у других». Дом, который он построил в своей деревне, он завещал детям, сказав: «Я хочу передать его полностью общине, чтобы здесь был устроен центр». И он действительно передал его. Выдающейся чертой его характера было гостеприимство, служение людям, полное послушание общине и регулярное слушание пятничных проповедей. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر